Всем привет! И сегодня я бы хотела поиграть в Аватарию 2 ВКонтакте. И кто захочет поиграть, ссылочка будет в описании. И что же, начнем. Ник. Окей. Мне очень нравится, как здесь реализированы глаза. Так, вот эти глаза топовые. Вот. Брови. Вот эти вот идеальные. Так, губы. Вот эти. Волосы будут вот такие. Да. Вот такая у нас красотка. Квартиру выбираем. Так. Ну, вот это вот. Да. Как я понимаю, на этом все. Ну, такое, типа, мое мнение об этой версии. Пытались сделать похоже что-то, если бы разработчики постарались над этой игрой и сделали как-то больше всего, добавили чего-то, то было бы очень круто. И если постараться, то можно реально сделать что-то годное. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Ну и напишите комментарий, снимать мне еще видео с озвучкой или нет. Я надеюсь, что вы скажете, что нет, потому что просто у вас будет резать уши от моего голоса и вообще моего микрофона, но как бы не суть там. И всем пока.